поэтесса посвятила свое творчество первой любви. Об этом Жанна Перова. Говорят, поэтами не становятся, поэтами рождаются. Валя Артемчук – инвалид детства. В 15 лет девочка попросила маму записывать ее стихи. Позже увлечение рифмой превратилось в профессиональное мастерство. Сейчас ее стихи печатают в литературных газетах и журналах. Старшая моя сестра, работая учителем в школе, она на основе валиных стихов показывала доброта учит жить, доброта порождает хорошее. То есть на этих стихов, на основе жизни вали она проводила уроки и давала детям позитивные, давала понятие мира, какой этот мир, как можно жить, как нужно жить, к чему нужно стремиться. Молодая поэтесса стала примером не только для школьников. Алексей Костюченко, инвалид первой группы, с творчеством Вали познакомился случайно на благотворительном концерте. Когда услышал стихотворение «Боль», понял, что у него появился свет в окне. Кстати, так назывался первый сборник стихов Валентина Артемчук. И вот у меня что-то внутри колыхнулось, я не знаю, что такое. Я до этого не писал ничего. Я подошел к ведущей этой программы, спросил про эту Валю. Она мне рассказала, сколько ей лет, что с ней случилось, как и чего. Вот она когда сказала, что, что вот она рисует, пишет ногой. Я был просто поражен. Девочка, довольно молодая еще, и столько силы. Это прекрасно. Сейчас и Алексей, и Валя работают над новыми сборниками стихов. У каждого свой. Он пишет о жизни и природе, она о любви. Валюша стремится, она сказала, чем я хуже Михалкова, чем я хуже Борту, чем я хуже, допустим, того же Есенина. Я буду такой, я буду лучше их, я создам новое, то, которое будет звучать по всему миру. Надежда Васильевна уверена, что мечты ее дочери обязательно сбудутся. Таков характер Вали всегда добиваться своего. Жанна Перова, Роман Турбин, Юрий Клепиков, Сургут, Вести Югории.